первый вечером мы всем позвонил привет, позвонил и говорит, Оля, у нас в субботу будет мероприятие, это не могло бы выступить. Мы вначале позвали Брюховецкого, первого президента Медианки, мы позвали Милицкого, это список форс, мы позвали Тикипка, участвовать. Шесть лет я уже работаю пиар-менеджером, работала в разных компаниях, работала в политической партии Арсения Яценюка, работала в фонде Виктора Пинчука. Сейчас я занимаюсь реконструкцией киевского ЦУМа. Пиар-менеджер – это моя основная работа. И два года назад я основала благотворительный проект «Таблеточки». В последнем номере корреспондента вышла большая статья о нас. Все СМИ, правда, писали, о нас рассказывали. Если вы пользуетесь Фейсбуком, вы, наверное, видели какие-то репосты. У нас самое большое украинское фейсбук сообщество по благотворительности, там почти 7 тысяч людей. И я попробую рассказать, как, как я к этому пришла. Фонд мы основали в октябре 2012 года проект. Зарегистрировались мы два месяца назад. За это время мы собрали практически 3 миллиона гривен. У нас запустили три акции, которые никто не проводил в Украине. Одна из них это съем амбулаторной квартиры для пациентов Киевского онкоотделения Ахмадета, где лечатся дети с раком крови, и если они не киевляне, им не удержится, они живут в нашей амбулаторной квартире. Мы проводили акцию «Один день для детей», Мы призывали компании поучаствовать, работать один день бесплатно и пожертвовать свою заработную плату на благотворительность. У нас участвовало участвовало 23 рекламных агентства. PRP там, кажется, тоже было. И э, мы тогда собрали за один день 100 тысяч гривен. И мы запустили постоянно действующую акцию «Кошелек или жизнь». Во время этой акции мы развозим банки, очень красивые компании, и просим сотрудников корпоративного сектора жертвовать туда деньги. Суммарно за год этой акции у нас поучаствовало 110 компаний. Э, собрали практически 300 тысяч гривен прямых инвестиций, так можно сказать, прямых доходов. И не прямых доходов у нас более 300 тысяч тоже. А почему я начала этим заниматься? У меня все есть. Я успешна, у меня хорошая зарплата, по карьере расти выше. Я не очень хочу, меня устраивает моя должность. Я путешествую, у меня все нормально с личной жизнью, мои близкие, здоровы. В общем, я могу жить прекрасно. Ну, я таки живу, в общем-то. И в какой-то момент я поняла, что я могу этим. Немножко. так много денег жертвовать я могу, даже если это будет 10% от моей зарплаты. Это, тем не менее, маленькая сумма, я решила помогать знаниям. Сколько я пиар менеджер я решила рассказывать о раке. Почему я решила рассказывать о раке? В Украине очень мало кто знает, что это за заболевание. То есть все знают, что рак, все знают, что страшно, все знают, что он бывает разным, почему он появляется, никто не знает, как от него лечиться, тоже никто не знает. И самое страшное, что никто не знает статистики. Я закончила в Могилянке финансовый факультет, и я люблю числа в некоторых случаях. И по статистике в мире каждый второй мужчина заболевает раком на протяжении жизни, и каждая третья женщина заболевает раком. Я специализируюсь на детском раке крови, потому что детский рак крови – это самое популярное, онко, самое распространенное онкозаболевание среди детей. В 1962 году в Америке оно лечилось в 4% случаев, то есть оно было полностью смертельным. В 2008 году в Америке оно лечится в 94% случаев. Оно приравнивается как воспаление легких. Если ребенок с раком крови попадает в, Америку, в Америке в госпиталь, с ним говорят не как со смертельным больным, а с родителями, а как с «у вас тяжелое заболевание, но вы это можете преодолеть». В Украине статистика по всей Украине 47%, по Ахмадету 72%, если ребенок сразу попадает в академ и весь этот приличный я понимаю что это можно изменить это можно изменить лекарствами это можно изменить подходом это можно изменить строительством новой больницы за которую я активно лоббирую интерес и это можно изменить общественным сознанием я стажировалась работала в Лондоне и я видела как каждый сознательный человек общества там участвует в благотворительности хочет он то Хочет. Он заходит в кафе, он покупает себе сок, из этого сока идут деньги на благотворительность. Он заходит в... покупает билет в театр, из этого деньги идут на благотворительность, и так далее, и так далее. В Украине это не популярно. В общем-то, поэтому стал... этот мой проект, наверное, стал на какой-то волне, я стал там известным, только потому что я начала об этом активно говорить, рассказывать. И, в общем-то, мое цель этого выступления сегодня — не забывать о тем, что так страшен рак, помогать. Я даже писала статус вчера на мой взгляд, что я хочу все и так, чтобы люди захотели либо взять мои контакты и прийти к нам в сообщество и почитать, что мы делаем, либо захотели заказать банку себе в офис. Сегодня я увидела список компаний, которые выступают, и из десяти списков у нас пять уже активных помогают. Это PRP, это Dragon Capital, это Интересный Киев, это Sammy Валерия Валерия Попова. Очень много людей, которые... вам сказать, у нас банк. И в основном, когда я рассказываю о том раке, у меня задают одни и те же вопросы. Я хочу перечислить и дать такой один ответ. Это первое. Зачем бороться с э, раком группы ну, на конкретных детях, если надо менять систему? Это правда. Надо менять систему здравоохранения. Я согласна. Мы меняем. Мы лоббируем. У нас есть люди в Верховной Раде, которые занимаются лоббированием наших интересов, увеличивают бюджет на госзакупки лекарств и так далее, и так далее. Но пока меняется система, есть люди здесь и сейчас, остальные, которым нужна наша помощь здесь и сейчас. Второй вопрос это мой любимый. Это религиозный вопрос. Как смотрит Библия, надо ли помогать, не надо, мне начинают давать разные цитаты, и я начинаю давать разные цитаты из Библии. Следующий вопрос, который я записала, это мне никто не помогал, зачем должен помогать я? Это тоже правда каждый сам за себя, все там, моя ну, хата с краю и так далее. Но у меня все это один вопрос, который вчера задал великий журналист, который, как по мне, это Валерий Панюшкин. Кому я себя причисляю? Человеку, который верит, что можно помочь тяжело больному человеку? Или к человеку, который не верит? Если вы верите, что можно помочь в тяжелой ситуации, то я вас прошу, помните о том, что помогать это просто,